Казалось бы, Татьяна Буланова сейчас переживает самое счастливое время. Ведь она невеста и в скором времени выйдет замуж за молодого избранника. Но есть вещи, которые могут растрогать ее до слез. Причем это не хит, не плач, как многие могут подумать. Под него она уже давно не рыдает. А вот композиция «Колыбельная» каждый раз выжимает из нее слезу. И это началось еще в 1993 году, когда она впервые спела ее в павильонах Останкино. На тот момент ее старшему сыну было 8 месяцев, а певице не было больше 2 недель дома, поэтому она расчувствовалась. Она и сейчас корит себя за то, что мало времени проводила с наследником дома, постоянно пропадая на гастролях.